Друзья, всем привет! С вами Новоуральские путешественники, и сегодня мы попробуем на вкус газовую горелку, купленную в магазине Галамарт в среднем ценовом диапазоне. Не самая дешевая, не самая дорогая. Ну, сам по себе магазин Галамарт тоже дешевый, поэтому будем пробовать. Значит, что у нас пишут на упаковке? Горелка газовая с пьезорозжигом. Цанговый захват, широкое сопло. Все правила написаны, все читаем. Производитель Чингисхан. Вот такая вот штучка. Зачем мы будем пробовать такую горелку? Идею я посмотрел у компании Штурм. Вот просто открываем, она свежая, новая. У компании Штурм подсмотрел идею, они так разжигают свои костры на стоянке, на часовой, на сплавах. Очень удобно, ни спичек, ничего не надо, зажег, все горит. Мокрые дрова, сухие, никакого значения не имеет. Очень удобно, я считаю. Сейчас мы тоже попробуем данную идею, что это такое, что за горелка. Открываем, смотрим. Первый взгляд на данную приспособу. Чингисхан она, кстати, называется. Вот. Сделано все довольно крепенько. Вот этот пьезоружик. Не вижу, как он, регулятор. На первый взгляд неплохо выглядит. Попробуем подключить газовый баллон. Ставим, наверное, на минимум. Вот так вот. Вот какой был максимум. О, смотрите, с первого раза все зажглось. Пламя регулируется, но не очень. Понятно, за такие деньги, что вы хотели. Но нет, регулируется, вот в принципе. Вот я поставил на минимум. Видно, не видно, смотрите. Где-то вот язычок. Максимум. Зажигается, все работает прекрасно. Попробуем поджечь костер. Пробуем разжигать. То есть, как вы видите, дрова загораются практически мгновенно. Выключаем, даем остынуть. Вот такая вот штучка, друзья. Газ универсальный. Ермак производитель. Тоже там в районе 80 рублей у них стоит. Такая вот горелочка Чингисхан. Вполне себе пригодна. Попробуем. Будем пользоваться. Видите, не прошло и 5 минут, костер уже пылает. Я думаю, что при дожде незаменимая вещь. Ничего не весит. Бросили в рюкзак. Красота. Не забываем про воду при розжиге костров, чтобы все в любой момент можно было потушить. Вот такая вот, друзья, вещь. Рекомендуем. Можно брать. Ну что, с вами были Новоуральские путешественники. До новых встреч на уральских просторах.